Бердянский погранотряд играет важную роль в системе безопасности украинской границы в Азово-Черноморском бассейне. Зона ответственности бердянских пограничников охватывает два района Херсонской и четыре района Запорожской области. В том числе и довольно горячий участок линии разграничения с аннексированной территорией Крыма в Чангаре. А общая протяженность сухопутной и морской границы Украины, охраняемой военнослужащими воинской части 1491, составляет 850 километров. Цього святкового дня висловлюю глибоку вдячність, щиро подяку всім військовослужбовцям-службовцям за самовіддану радну працю, Сумлінне виконання в непростих умовах сьогодення службових обов'язків. Дякую вашим родинам за розуміння складнощі нашої служби. Бажаю всім добра, злагоди, доброго здоров'я і нових здобутків ім'я подальшого процвітання нашої батьківщини. Пограничники первинні встають на защиту рубежей страни. И в нынешнее непростое время, во время неутихающих военных действий, задача охраны государственной границы является как никогда ранее почетной и опасной. Только за два минувших года, выполняя боевые задачи, погибло 67 пограничников. Аккуратный труд пограничников, охрана ими мира и спокойствия имеют особенно важное значение для нашего приграничного региона. Свои поздравления с профессиональным праздником военнослужащим Бердянского погранотряда озвучили представители руководства города и района. Это доказательство державного кордона я особливо значущую для жителей нашего места. Тому высловлю глубокую вдячность вам, кто ныне сумлинно и самовиданно выполняет почестный обовязок щодо захисту нашей Батьковщины. Прикордонник, це звучить гордо. Ви ці самі люди, які перші стали на захист державного кордону України, коли державі це було потрібно. Саме ви на сьогодні несете важкі, важку службу і вам дозволено охороняти нашу батьківщину. Я дуже пишаюсь тому, тим, що я знаходжусь тут рядом з вами. за преданность своему долгу, честность и отвагу при выполнении служебных обязанностей по защите рубежей Родины бердянские пограничники получили различные государственные награды, благодарности и знаки отличия от руководства Запорожской области, Бердянского района и нашего города.